Зачем тебе веревка? Проходи мимо. Там дождь. Только попробуй сюда подойти. Нет, не буду. Слушай, отстань от меня. У меня нет денег. Да и ноги у тебя кривые. Не кривые. Не показывай. Ладно, иди сюда. А почему ты решил? Что? Ну, повеситься? Ты когда-нибудь видела летчиков? Пару раз. Да никого ты не видела. Это хвостуны, которые не могут отличить самолет от яичницы. Тот, кто не может посадить самолет, словно это его собственный зад, тот брехло, а не летчик. А я летчик. Еще я осел. Когда я учился, я знал о самолетах все. Все, понимаешь? Кроме самого главного. Летчик без самолета уже не летчик. Хотя разве ты понимаешь? Я понимаю. Ничего ты не понимаешь. У нас в деревне был журавль. Ему крыло перебили. Он жил с нами. И ходил по деревне. Такой важный. А когда осенью журавли летели на юг, он терял покой. И я его понимала. Не реви. Не реву. Ревешь. Нет. Это портит цвет лица. Я перестала, правда? Кто ты такая? Ты даже лицо себе вытереть не можешь.